بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Уважаемые братья, сегодня я вам хочу рассказать, иншаллах, о мягкости в исламе, о благой нраве пророка, алейхиссалату вассалам. Однако, дорогие братья, многие мусульмане из-за незнания путают мягкость и храбрость, где можно уступку делать, а где нельзя. Мягкость везде это не получается, дорогие братья. Как говорится, традиционный ислам, то есть все можно простить, все надо мягче говорить. Нет, дорогие братья, есть моменты, когда жестко надо говорить, жестко надо закон поставить и делать, и нельзя пощадить. Вот, опираясь на некоторые хадисы, вот пророк, алейхиссалату вассалам, кто-то его за шкирку взял, кто-то там в мечети писал, все, как будто он простил, он. Нет, дорогие братья. Послушаем эти хадисы и постараемся понять правильно. 637 хадис, книга Нузхатуль Муттакин фи шархи Риядус Салихин. وعن أبي هريرة передает Аби Хурайра, сподвижник пророка, алейхиссалату вассалам, да будет доволен им Аллах. Бала арабиюн фил масджиди. Однажды какой-то бедуин араб, он писал в мечети. Пришел, зашел, все мусульмане, асхаби, сидят пророком, алейхиссалату вассалам, он приходит в середине писать. Фил масджиди, мечети, это мечеть, не простой мечеть, это мечеть пророка, алейхиссалату вассалам. Грех в мечети пророка в хараме, она еще многократно увеличивается, потому что хурмат там больше надо еще. فَقَامَ النَّاسُ إِلَيْهِ لِيَقَعُوا فِيهِ. Эти люди, которые вокруг пророка, алейхиссалату вассалам, сахаби, они встали, хотели его избить. Из-за неуважения мусульман, из-за неуважения мечеть. فَقَالَ النَّبِيُّ. Тогда пророк, алейхиссалату вассалам, увидев их, что они нападают на него, сказал: «Да'уху, оставьте его». Оставьте, не трогайте и не перебивайте его. И не перебивайте его. وَأَرِيقُ عَلَى بَوْلِهِ سَجْلًا مِنَ الْمَاءِ أَوْ ذَنُوبًا مِنَ الْمَاءِ. Ну, возьмите кувшин и налейте воду, говорит. Вот характер пророка, алейхиссалату вассалам. Какой мягкий был. Вот так надо поступать все мусульмане. Правильно, да? Вот так же понимается хадисы. И пророк, алейхиссалату вассалам, продолжает: فَإِنَّمَا بُعِثْتُمْ مُيَسِّرِينَ. Он сахабам говорит: Аллах вас отправлял облегчающим людям. Вы тоже, как я, как стали мусульманами, для других людей вы облегчайте, говорит. «Валам туб'ату муассирин». Аллах вас не отправлял, как усложняющие люди. То есть надо облегчать все. Вот дословный перевод. Если правильно понимать здесь, «Баля арабиюн», когда говорится какой-то бедуин араб, он, получается, не знал культуру мусульман. Он не знал, что надо в мечети хурмат надо делать. Он думал везде, как у них обычно можно все угодно делать. Незнающий человек. И пророк, алейхиссалату вассалам, в хадисах же говорит: кто из вас увидит порицаемое, пускай его поминает рукой, говорит. «Фалюгайирху биядихи». Рукой, говорит. И сахаби, некоторые, наверное, которые долго пророком не жили, они дословно понимали этот хадис и хотели рукой поминать этот мункар, то есть избить этого человека. А пророк им показал правильное понимание, как рукой поминать. Рукой поминать, взять воду, то есть наливать водой. И словами объяснять ему, что так нельзя. Это с одной стороны, да, вот так надо. Если получается менять рукой, вот так надо менять. А если этот человек наглый, знающий, что в мечеть надо хурмат делать, уважать надо, и он приходит, вот так поступает в мечети, что угодно хочет, ломает, пьет в мечети, компанию делает харам, мы что, будем за ним убирать, да, постоянно? Вот же хадис пророка нам показал. Нет, Аллах, таких людей мы возьмем, за шкирку выкинем с окна, потому что он знающий человек, что надо уважать мечеть. Здесь пощады не бывает. Аллах сам говорит, Всевышний: «Аззани ваззанияtu фаджлиду кулля вахидатин минхума ми'аталь джальда».
Прелюбодей, мужчина и женщина, когда на них свидетели тоже есть, что они совершили этот грех, каждого из них, говорит, бейте по 100 палок. Если они не женатые, молодые, а если они женатые, то есть и замужные, их надо убить камнями, маленькими камешками, чтобы он быстро не умер, чтобы весь тело его почувствовал боль, который за грех он боль, что почувствовал, говорит. Даже не бейте точку, где он быстро умирает. На весь тело бейте, говорит, эти камни маленькие, как финики, вот такими камнями, говорит. Пускай они мучаются. Как весь тело его наслаждался, пускай весь тело и мучается, говорит. Видишь, Аллах милосердный. Но однако шариат переходит человек границы. Аллах говорит, «Фаля та'хузкум бихима рафа». Пускай ни один из вас их не пощадит, говорит. Не помилует этих людей, говорит. Сам Аллах говорит. Такие моменты, когда сравниваешь, надо правильно сравнивать. Человек, который пил и жену талак дал, там пощады не бывает. Он не знал, не говорим. Хоть он в самом деле не знал, что говорит. Но все-таки он пил же. Он же знал, когда пил, это харам, что это запретно. Но он, несмотря на это, он пил. Потом с женой поругался и талак поставил жене. Шариат говорит, его талак считается, говорит. Его талак считается и развод между ними. Все. Пощады здесь не бывает. Он изначально нарушил закон Аллаха. Он сам себе не помиловал. Поэтому талак его считается. Все. Человек пил и ворует. Человек пил, аварию сделал. Кого-то там убил кого-то. Нет, не прощается шариат. Его тоже надо убивать. Где прощается именно только когда человек убивает другой хак, там тоже не прощается. Он должен отвечать за это. А то, что вот такие моменты, ребенок зашел в мечеть, писал, ломал что-то, не будем бить. Допустим, маленький ребенок взял, поднял, и он на твое лицо, на свою шею пописал. Мы же не будем бить его ребенка, потому что он не знает. Вот здесь можно уступку делать и надо делать. А взрослый сын у тебя там 13, уже 15 лет, если 50 будет на тебя, ты будешь что ли его помиловать, прощать? Нет, конечно, его надо наказывать. Вот правильное понимание, дорогие братья. Следующий хадис пророка, алейхиссалату вассалам, от Анаса передается от пророка, алейхиссалату вассалам. Яссиру ва ла туассиру. Вы людям облегчайте, говорит. Ва ла туассиру, и не усложняйте, говорит. Религия, она легкая, говорит. Как? В каком смысле легкая? Допустим, тебе дорога есть, в мечети одна короткая, а другая длинная дорога, долго надо ходить. Пророк, алейхиссалату вассалам, говорит, ходи по короткой дороге. Где ровная дорога, езжай оттуда. Не говорит там усложняй, где камешки, где плохо ходить, оттуда ходи, не говорит. Также человек держал ураза и стоит под солнцем. Пророк, алейхиссалату вассалам, спросил, а что он под солнцем стоит? Сказали, что он ураза держит и хочет терпеть ради Аллаха. Пророк, алейхиссалату вассалам, сказал, пускай отходит от солнца. Нет усложнения в религии, чтобы он под солнцем именно пошел сел. Только в одном месте есть, где под солнцем можно оставаться, и желательно, это день Арафа. Когда все люди хаджи находятся, вот так, тогда лучше, говорит, чем под зонтиком, лучше прямо под солнцем стоять и делать дуа, вот свою покорность. Это несколько часов, там, 1 час, 2 часа. Валя туассиру, и не усложняйте, говорит. Вабаширу, и всегда людей обрадуйте, говорит. Как обрадуем? Как бы человек не совершил грех, то, что между собой и Аллахом. Не грех такой, который с людьми связан. Их надо отдать их. То, что с тобой перед Аллахом было, мы говорим, не отчаивайся, брат. Начинай все сначала. Тауба делай. Аллах любит прощать. Аллах прощающий. Мы это говорим. Вот обрадуйте людей. Не отчаивайте их. Валя тунафиру, и не пугайте людей, чтобы они избегали от религии. Муаз бин Джабаль, радийаллаху анху, однажды совершал джамаат намаз, и он начал долго читать. Как-то один человек посмотрел, как он долго стоит, отделился от джамаат, пошел отдельно молиться. И остальные сказали, вот он стал лицемером. Не потерпел джамаатом долго совершать намаз. И ему это обидно стало, что его назвали лицемером. Не всех же здоровье позволяет стоять долго. У кого-то разные болезни тоже бывают. Кто-то может куда-то спешить сильно. И он пошел, пожаловался пророку, алейхиссалату вассалам. Пророк позвал Муаза бин Джабаль, он великий сподвижник, он очень знающий сподвижник.
Но однако этот момент он упустил, когда джамаа там делает, надо облегченный вид делать. Дома делай сколько хочешь, долго хочешь. Пророк ему сказал: «Амфаттан анта я Муаз». Я Муаз, говорит, ты такой, что ли, человек, который людей отталкивает от религии, говорит. Облегчай, говорит. Вот обязательные намазы, их надо облегчать. А если мы стоим ночные намазы, там можешь сколько хочешь читать. Потому что ночной намаз это не обязательный. Суннат. Любой человек может оставить, может среда делать, может просто отойти на сторону. Это не обязательный намаз. Такие моменты, дорогие братья. Также в исламе нет гневаться. Всегда человек мягкий должен быть, сабр должен быть. Слушайте этот хадис. Джарир бин Абдиллах, радiyallahu анху, сказал: «Сами'ту Расулаллах, я услышал, говорит, пророка, саллаллаху алейхи вассалям, он говорил: ман юхрамир рифка, юхрамил хайра кулля». У кого нету мягкость, он лишается, говорит, очень больших благ, говорит, ахирате. То есть Аллах дарует намного много дараджа, у кого есть мягкость. А у кого нету это, он лишен, говорит, то есть от этой награды. Аби Хурайрат говорит, радiyallahu анху, что однажды один человек пришел к пророку, алейхиссалату вассалам, и говорит: «Аусини, завещай мне какое-то завещание», говорит. То есть он хочет это соблюдать, это завещание. Пророк ему говорит: «Ля тагдаб», ты не гневайся, говорит. Раддара мираран, этот человек, как будто он мало посчитал это завещание от пророка. Одно слово: не гневайся. Он обратно повторяет: «Я Расул, еще завещай мне какие-то завещания». И пророк обратно, и несколько раз, он говорит, несколько раз ему то же самое говорит: не гневайся, не гневайся. Раваху аль-Бухари, достоверный хадис. Вау, уже нельзя, что ли, гневаться? Алимы, ученые говорят: ман стуглиба фалам ягдаб. Когда делает человеку какую-то вещь, которой гневаться надо, и он не гневается, это химар, говорит, он осел, говорит. В религии Аллаха, ревность за религией, ты должен гневаться. Если твои дети совершают плохие вещи, сосед совершает или село, надо гневаться. А здесь нельзя гневаться, это какой смысл? Гневаться ради себя, ради мирской, ради чего-то мелочь, из-за какой-то там ссоры гневаться. Вот здесь нельзя. А гневаться ради Аллаха, это обязательно с каждого мусульманина. Когда видишь, люди зина делают, люди зина не делают, это некрасиво, вы же понимаете. Как это? Аллах, еще раз поймаем в селе, кто-то зина делает, мы его с села выгоним. Как шариат закон, если поймаем, увидим. Надо так поступать. Каждый раз мягче будем говорить, когда остановятся эти люди. Эти дети, пока молодые, скажем, это не мусульманский адат. Это мунафики, лицемеры говорили. Так, когда на намаз вставали, с ленью встает. Но он же намаз делает. Аллах говорит про мунафик: «Ваиза каму иля салати каму кусаля». Когда они встают на намаз, они с ленью встают, говорит. Без никакой желания. Но они же совершают намаз. А как можно сказать? Оставь, он же лучше, чем тот, который намаз не делает. Аллах говорит, это признак лицемерия. Я не хочу, чтобы мой брат, сын, родной человек, чтобы он был похож на лицемерие. Поэтому я его ругаю. Аллах Юша, пророку, внушал: «О, Юша, говорит, я с твоего народа, говорит, 100 тысяч человек уничтожить, говорит». Аллах объявил пророку своему. Это как говорит? Аллах говорит: 40 тысяч из хороших людей, 60 тысяч из плохих людей, из твоего народа я уничтожу, говорит Аллаху Та'ала. Он говорит: я Аллах, говорит, я понимаю, плохих людей уничтожаешь. А хороших 40 тысяч, за что, говорит? Аллах говорит: иннахум лам ягдабу ли гадаби. Эти люди, говорит, которые хорошие, которые в мечеть ходили, совершали намаз, чистые были, не гуляли, не воровали, не обманывали. Но однако они не гневались, говорит. На что я гневаюсь, говорит. Они не гневались. Иннахум лам ягдабу ли гадаби. Ва акалухум ва шар. И они с ними сидели, потом кушали и с ними вместе пили чай. Очень дружно сидели. Вот за это Аллах гневался. Раз ты гневаешься на кого-то, ты должен его ругать. И не надо прервать отношения, если он не перестает совершать. Это же грех. Вот из-за них Аллах и хороших людей погубил, несмотря на них, что они намаз делают. Не хватает, что ты молишься, дома порядку делай. Жена, смотри, невеста твоя, если сын слабый, не смотрит за невестой, мини-юбки чуть ли не одевает невеста, ты, сын же есть на его шее. Аллах и на твоем шее. Когда ты видишь на твоем шее, где у тебя есть сила
слово ты можешь говорить и делать, ты обязан там говорить. Вот это твой внук, дочка, невеста, разницы нету. Ты здесь обязан говорить. Ты же видишь это. Пророк говорит, когда видишь, останови, говорит. Это признак лицемерия у нас сейчас, вот до суды у мусульман сейчас. Не дай Аллах, чтобы лицемером остаться и умереть. Не дай Аллах. Очнитесь, дорогие братья, смотрите за своими невестами, женами, сестрами. Вы можете им говорить. Но если не делать, что делать? Вы говорите главное. Дай Аллах мне и вам тауфик вести ислам правильно и самым быть правильным, я Аллах. Амин, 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 вальхамдулиллахи раббил аламин. شكرا يا ربي شكرا هديت قلبي شكرا